Я еду сегодня. Привет, Губка Боб. Привет. Что будешь делать? Да ничего. А ты что делаешь? Ничего. Понятно. А почему впереди песок? А, да ничего. Нормально все. Понятно. Я поехал. Едь. Большая она. Очень. Даже боком поворачивается. Потому что она такая большая, что впереди даже шест. Поэтому все едут, и я не могу проехать. Вот. Вот дорога сделана. А вот гараж тут. Все, тут гараж. Я остановлюсь. Я тоже. Гараж. Я тоже. Все едем в гараж. Все в гараж, не толпитесь.